Им настолько линьки за собой пропадают, что они просто берут и выкидывают с в Ну это ж просто свиньи. Ну так, это Боимся, что у вообще не хватит мешков. Просто куча мусора. Это все. Вверху озеро, и очень много мусора. Там в 90-е все это дело похеряли. 30 лет оно стояло в таком состоянии. А ты гадина! Иди в говне купаться! Кыш-кыш-кыш! Лист коллекторный, мне убирать мешает! Она не рэпнет. Аккуратно, возьми металлургии. Один добросовестный, а второй свинья, но ну, все по делу. Именем радикальной партии Украины. Ну, снимай а. штаны, скотиняка. Снимай мои заброки. Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Дніпробудь, І це вже 28 -е відео на нашому каналі. Сьогодні ми зібралися з нашими підписниками, зібралися в аптекарську балку. Минулі відео були присвячені цій аптекерській балці. Ми пройшли майже всю, там якісь історичні моменти, підмитили там і так далі. Але щоб не бути голословними, ми там ходили, казали: ой-ой, ой яких багато сміття, треба щось вирішувати, щоб не бути голословним. Ми сьогодні організували ось такий суботник, взяли з собою наших підписників, друзів і так далі. І... Пасі, господь, ого. <laughs> Зібралися також з нами між, між прочим, Місцеві зі шляховки до нас доєднався також адмін шляховки, там Ютубу, e, там фейсбуку і так далі. Він також організував своїх тут людей. Тому ми будемо увесь цей пруд. Якщо пам'ятаєте, ми тут плавали на паромі з Денчиком і Данілом Копочем. Копачем. нового Копач, до речі, не приїхав. Позорі будемо зараз, то болото прибирати і а, а Денчик приїхав. А денчик, аде денчик. Так, все, щоб не бути галословним. З зараз йдемо, будемо прибирати кого більше всього. А вы Сейчас. на канал. Сейчас. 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 Скажи, как тебе ситуация вообще в целом? Ну, вообще, я просто хотел каналу помочь, и городу своему. Я вообще местной шляховки. Что скажешь по, по этому месту? Ну, тем, -то, что шляховка вообще буквально из мусора состоит. Надо это и тратить. Я разве ну, что знаю, как э, сам мусор у меня в районе появляется. И там просто, там просто есть малолетки, которые просто так бросают мусор, и делают вид, что, ну, типа ничего. И так же самое, как и с подростками. А, типа свалка, и туда, значит, можно бросать, да? Ну типа такого, да. Все, ребят, первый мешок у нас уже есть. Конечно, очень быстро заполнился мешок. Мусора очень много. Ребята, огромное всем спасибо, кто ставит лайки, кто оставляет комментарии, вы продвигаете наше видео, вы. Подписывайтесь, из-за этого рекомендации YouTube нам показывают другим людям, и нас становится все больше, наше сообщество. Но, ребят, не забывайте также про колокольчики, это очень важно, потому что если вы нажимаете колокольчики, то вам мало того, что приходит уведомление, когда у нас новый ролик, и вы не пропустите ролик, так еще оно вам будет рекомендоваться на главной ленте. Так что не забывайте, это важно. Ребята, к нам сегодня на субботник пришел сам Илья Диггер. Иль... День. Вы Добрый можете день. помнить Илюху по нашим с ним коллаборациям и как мы снимали с ним у Суперсуса. После Суперсуса, к сожалению, мы прекратили сотрудничество с Ильей Диггер Корпорейшн, потому что Илюха, ты плохо себя вел, да? Угу. Обманывал подписчиков Суса, крал контент у других видеоблогеров у нас. Но, ребята, сейчас Илюха пытается искупить свою вину. Мы видели донатил на наш сбор на Бронековдру, да, да, да. и вот сейчас пришел на субботник. Илюха, исправляешься потихоньку? Да. Что, как у тебя дела вообще? Нормально. Локация Как тебе локация? Если мусор не было бы мусора здесь, было бы все нормально. Красиво, да? А так без мусора надо убирать быстро. Да. Ну понятно. Вот так, тут нужно складно прибираться, але ничего потихоньку мы будем продавать все. Жика, как тебе локация? Красиво, а если бы тебя было... Слушай, а это у тебя мерч твой, Евген Блох? Так. Нифига себе. А ты уже продаешь его? Нет. Эксклюзивный, да? А если люди подпишутся на твой канал и оставят комментарии, они могут получить такую футболку? Ну, да тоже приемно, но больше пока не могу. Поддержите Жеку, ссылка на канал описана. Да. Что, как тебе местность? Там да, местность да. вообще, Пошибись. Слушай, ну капец ты потлатый. Ну, похож, да? На кого? На тебя. Возможно. Слушай, даже цветом. Ну. А ты не хочешь дублером стать? Ну, почему? На канале не Ну ты, ты, кстати, тоже под. А я специально ведро волосы, еще на вас схожим быть. А, понятно. Это, это уже чисто моя аудитория собирается, да? Ой, это известно. Я известно, почав их ведро щевать еще до того, как про Днепропуть не знал, про ТЦЦ. Третий глаз. Я понял, я понял. Как тебе местность? М'ясність, ну типу, взагалом місце прикольне, проте сміття забагато загалом. Ну люди що сказати. Як думаєш, уберемо все за сьогодні? А, усе точно не оберемо. По моєму у нас тупо занадто мало мішків. Проте взагалом нашими силами ми можемо доволі велику частину напевно очиститися цього дня. А ты про субботник откуда узнал? Uh, мне в рекомендации в Ютубе попалось видео про аптекарскую балку. Мне стало бы я живу тут по то есть, видите, ребят, некоторые местные жители просто вот срут под себя, да, выкидывают мусор в эту балку. А вот некоторые просто осознанные люди приходят и сами же чистят. А, -а зачем людям э срать под себя там, где они живут? Вот як ти думаєш, яка у них позиція по житті? Я думаю, це просто їм настільки насрати на місце, де вони живуть, що їм настільки ліньки за собою прократи, що вони просто беруть і викидають сміття в балку. Ну це ж просто свині. Ну так, це нонсенс взагалі. За це треба штрафувати і садити на в тюрму. Вашке? Туда да, его. Да. Я просто стеклотар разбирал. Мадам, какая вы необъятная. <laughs> а, значит, мы с Воландом с забродах пирнули он туда и дали. Да реально конкретно болото. Ну я там стеклотары позбирал. Половина звалища иди сюда, половина еще иди до дому одинчика. Не надо, у меня оружие, я сейчас тебя закалю. Так все, я беру второй мешок и снова пернаю в болото. Ребят, процесс мешков очень быстро происходит, набирание мешков. Боимся, что вообще не хватит мешков, потому что расчистили буквально ничего. А уже вон просто куча мусора. И это, ребята, верхушка айсберга. Вот это все мало мы собрали. Это все верхушка айсберга. Еще очень много мусора. Поэтому мы думаем, что мы быстро справимся. Ведь у нас огромная команда. Мы очень сильные, мы дружные ребята. Поэтому не переключайтесь, будет завтра интересно. Ребят, знакомьтесь, это Сергей. Мы с ним списались в телеграм-канале нашем. Он написал то, что он местный житель, э, то, что он ведет э, группу в Фейсбуке э, Шляховки. Благодаря этому человеку мы собрали еще местных жителей, которые убираются там. Наши ребята вон там две команды. Да, две команды. Сергей, расскажите, пожалуйста, что это за вообще место э, и почему оно в таком состоянии? Давайте сначала место это старое. Где оно появилось где-то в 60-е годы? Его первый раз вроде бы этот впрут местные затопили вот, и запустили рыбу. Потом в 90-е все это дело похерили. 30 лет оно стояло в таком состоянии. Мусор здесь откуда берется? Местные жители, кто, живет здесь по округе, вот Шляховка и поселок Крупский, они все сносят, сносили сюда много лет мусор и кидали его, потому что рядом не было мусорных баков. Их и сейчас нет, но поскольку здесь появились таблички, появились активисты, начали гонять за это. Вот, на, везде предупреждают, что нельзя носить мусор более-менее перестали кидать но вы все равно вот, видите это мы только вот, полтора часа это одна куча и там еще у ребят еще вторая вот, весь мусор это все от местных чужие сюда не ходят но место очень интересное, потому что здесь такая микро атмосфера создалась белочки живут, черепахи кто-то уток очень... О, озеро же называется Черепашье, да? Да, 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 так оно и получилось. Пруд, озеро, кто как называет. И некоторые называют его Черепашка. Ну, в общем, Черепаши, да. Местные знают очень много. Нет, рассказывают, как оно было здесь в те времена. На самом деле, мне сказали, что первые мужчины с ЮМЗ взяли трактор и нагребли туда, где-то то ли в 50-е, то ли в 60-е годы сделали здесь этот пруд. Как мы здесь взялись? Это территориальная шляховка и мы много лет за этим местом следим. Ну, как следим? Следим, что здесь происходит. Но никак не могли добраться, чтобы все это убирать. Вот. Но теперь, благодаря вам, вашим... И вам. Да, мы как бы собрались и вот пытаемся что-то начать. Начать. А дальше, ну, я думаю, будет здесь круто, когда мы все это сможем Конечно. Это Общее дело объединяет. Да, мы работаем на благо спасибо. города, да. Спасибо вам. За... И вам спасибо. Ну, за толчок. И, ну, будем стараться вместе. Конечно. ударник труда. Я перевыполнил два раза план. Этот гад, этот шалопай, этот Какой глист, из них? этот контейнерный, три, этот триггерный, диггерный. Ах ты гадина, иди в говне купаться. Кыш, кыш, кыш. Этот, этот глист коллекторный мне убирать мешает. Ах ты гад. Я тебя сейчас... Я... Денчик, так что, на тебя клевету? Так что ты делаешь? Говорят, да? Да. Ай. Нормально ты убираешь? Да. Да не нормально набирают, ты посмотри, один пакет за всю смену. Не пацаны, права. пацаны, а выше скажете, он нормально набирают? Да а, нормально прибирает. Вот он, вот он, клевещет. Где второй пакет? Кляузник, Показать, вот там, пакет. там! Нету там пакета? Там пакеты! А да нету его там! Там пакеты! Сейчас Илью Дигера позову! Да. Илья? Да. Так он тут! Мы Илья Дигер, тот этот, тот вот он! Шалопай! На меня ходит! Вот так вот, вот так вот я буду, Вот так этого голода! Как это бутылочка? Вот так вот! Hatansk Це прям помиєчка. Коротше, що мені тут подобається, бачите, оце от іде склон і на ньому була купа сміття. І зараз люди просто от наші підписники розчистили прям самий шар цього сміття. Бачите? А! Я про те, що зняли буквально шар цього сміття. Бачите? Тут плюс-мінус вже вимальовується якась нормальна земля. А ось тут ну, пів метра, можливо, шар сміття. І ось цю ділянку ми вже зібрали. Ну як ми, підписники. Привет, слушай, а ты из местных жителей, да? Да, в принципе, я тут живу рядом, уже лет с 15 этой фигней занимаюсь, но самостоятельно ты это не расчистил. Ты уже 15 лет пытаешься вот это все убрать? Ну, потихоньку, потихоньку, местные развлечения чисто... Выйти на болоте половить какую-то чепуху. Ну, да. ну я видел, ты сначала с местной, а сейчас к нам пришел. Ну да, да, типа да. я такой смотрю, там какие-то ребята так, надо это короче. Да. По-моему, у них самый лютый движ. Много таких сознательных местных жителей, как ты, которые пытаются вот это вот все убрать. Да, ребята начали с болота, мы вместе сделали дамбу, подняли уровень воды где-то на полтора метра. То есть это вы озеро сделали? Ну мы его чуть-чуть до того состояния, какое оно сейчас, хотя бы Адаптировали, а да? да? Это же низ балки, и чтобы выносить мусор, нужно пройтись. И поэтому городская власть типа не поставила рядом баки, с этим типа воевали, воевали. А ну, сейчас и... мусорные баки есть? Нет, сейчас это самые ближайшие мусорные баки, это четырехэтажки, пройтись где-то метров 200, ну остановку где-то. Кому не впадлу, те ходят выносят, кому впадлу, до сих пор продолжают кидать. Ну это же вообще бред. Да. Ну есть деды, которые полили годами мусор у себя во дворе. Это тоже. Это тоже вредно. Да. Денчик не просто. Да. Ты сможешь его одолеть, осилить? Возможно. Давай пробуй. О! Да ты что? Подавай, Кирючек. Вот еще я наслушал, я... А ты что? давай я не сюда станешь, там поеду. О! Вдвоем берите и утащите. Раз, Тяжелая, да? Давайте всеми подписчиками Давай. Ребята, ну подсобите с бочкой. О! А ну, ну, ну. Давайте, давайте, давайте. Есть. А, нормально, нормально. Терптуда. Да. Да, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. О, давай. Давай, Аккуратно. ладно. Давай, давай дергись это. Денчик Днепровский wins. Здравствуйте, а вы местный житель, правильно понимаю? Да, а подскажите, пожалуйста, а как так получилось, что вот такие вот просто горы мусора, ну, свалка получилась? Ну, как я сказал, все зависит от людей. Лень же вынести куда-нибудь подальше, мусорники, есть, это. Так стараются, даже в это время стараются уже тоже сюда бросать мусорно. Ну, все зависит от человека, от качества человека. От человеческой от совести, совести, да? От совести человека, да. Один добросовестный, второй свинья. Ну, что ну, поделать. А как так получается? Здесь рядом нету мусорных баков, и людям некуда а почему, выкидывать. Почему нет? Есть. Просто людям нет. легче сразу выкинуть ну, у себя да, под, легче, под дом, легче, да? да. У ну, вас что много. Я бы на тачке вывозил мусорные баки выкинул свой мусор. Тоже выношу на наверх. А часто происходят у местных вот такие вот, ну, субботники, уборки? Ну, убор... я как бы уже меньше, ну все равно три мешка вот недавно выкинули с мусором. Бутылки, мусор, бумага, там, ну, короче, такой бытовой мусор. Ну, еще, еще есть ответственные люди. Еще есть, да, доброжелатели, чтобы потрудиться. Спасибо вам. Ну, спасибо и вам. Молодцы, хлопцы, что есть еще такие вот что стараетесь хоть немножко. Не все добросовестные, но я думаю, что в такое тяжелое время наше, что не падаем духом. Конечно. Да? И поднимем Украину, да. Хай живе и процветая. Спасибо вам. А, спасибо. спасибо. Да, Дэна, ты сегодня убирать будешь? Да, я, я ударник труда, что ты? Шо, я ударник, я тут все поубирал, понимаешь? Давай вместе убираться, тогда. Все, тут вот убрано чисто. Вот лодри, лодри бездельники, особенно Волн. Он ничего не делает. Вон Во -во -во ничего не делает? Ну вообще. Он бездельник, он вообще, он только говном кидается и все. Я каменщик, три дня работаю без зарплаты. Да. Ты прорекламировал свой Евген Блок? Да, я привет. Ты же нормальные видосики начал снимать, Жека. И мы можем рекламировать его влог, лох, в мере. Что ты футболку идешь? Женя, это а ты так усердно мусор убирал? Да. Лицом. Волан, у меня для тебя подарок есть, Фу. нашел. Поскольку ты у нас мальчик особенный, вот тебе. А что, он новый даже? Прихорошись. Хоть бы помыл, прежде чем дарить. Что-то вот это вот. Спасибо, буду пользоваться. Что ты скажешь о Денчике Днепровском? Шалопай. Но, а он нормально работает? Работает нормально, но он шалопай. Шалопай? Угу. Страшный шалопай? Да. Он ну, прям законченный. Есть такое. Друзья, наша новая постоянная рубрика на канале – это ответы на ваши комментарии. Мы выбираем три комментария из предыдущего видео и отвечаем на них на самые интересные. Первый комментарий от Артема Медведя. Где сам выкупляла магнит для рыбалки? Ну, ребят, рекламу вы делать не будем, просто в интернет вбиваете магнит, Главное понимать, какой вам магнит нужен, насколько килограмм у вас магнит, насколько он сможет поднять, насколько он будет большой, это побольше зависит выбор от того, насколько у вас есть средства и какие вам нужны нужды. Есть два вида крепления у магнита. Вот как бы плоский вот альбинчик магнит, да, и крепление сверху. Это чтобы магнит... Э, сбрасывать вниз. А крепление сбоку на ребре магнита, это для, того, чтобы его закидывать и тянуть на себя. Вот и все. Второй комментарий от Грейва 7791. Грейв нас э, похвалил, спасибо ему. Перейдем сразу к ему вопросу. Че плануете вы нами будет не э, дигерни, або не тильке походы у инши места краины? Да, ребят, конечно, хотелось бы посетить Очень много мест есть в разных областях, в разных городах нашей страны. У нас уже пару подписчиков писала нам, приглашала их... Что ты смеешься? Да ну что такое? Я не, я не знаю. Я дачу ночью... Денчик от... отдыхает просто. Он Жест. перетрудился, ему солнышко нагрело. Да, да, жбан, жбан накалился. Пару подписчиков мне в личку в Инстаграм писала, приглашала нас... В своей области. Мы про вас помним, ребята, если что. Если вам будет интересно, можете написать нам, если у вас есть предложения свои, куда-то нас водить, можете писать. Мы, конечно, постараемся это реализовать, но когда еще не понятно. Третий заключительный комментарий от Андрея Прокопенко: инициатива э, почистить участок в воде, конечно, похвальна, но это даже не капля в море. Тут нужно выгребать мусор экскаваторами и вывозить КАМАЗами, плюс позатыкать всю канализацию, сливаемую воду. Тогда балка была бы местом рекреации и отдыха для горожан. 4, 3, 4. Ребят, как вы видите, это не просто слова. Вот тот видос, который мы обещали, мы все-таки сюда вернулись и сейчас хоть что-то пытаемся сделать, уже почистили, сейчас еще немножко почистим. Мы стараемся делать все, что в наших силах. Как вы видите, мы объединились с местными. Даже Илья Дигер пришел искупить свою вину. Возможно, мы еще сюда вернемся, еще будем убирать. Если вам это будет интересно, то напишите в комментариях, если вы захотите поучаствовать в этом тоже вместе с нами, с подписчиками, с друзьями. Приходь, придем опять. Что там? В общем, если вам будет это интересно, пишите в комментариях. Может, мы еще организуем такую встречу? Что ты меня снимаешь? Я тебе разрешал. Ой, что-то я устал, каловую массу разгребать. Надо отдохнуть. О, ребята, смотрите, это уже телеграм-канал, канал, канал Одни про путь. Вот что я смотрю на досуге. Смотри, о, пост какой интересный. Вот пост про балку, про балку пост, когда сюда ходили. Ой, когда мы сюда убирать людей засывали. О, а где вы это увидите? А вы это не увидите нигде, кроме телеграм-канала Одни про путь. Так что, вот. по вот этому QR-коду? А, долго. О, вот этот QR-код. Видишь, видишь QR-код? О, нифига себе. Да ты шо, класс. Да не копать! Ну все. Шалопай. Знімай штани іменем Радикальної партії України. Ну Це знімай шо? штани, скотеняка. ти скотеняк. Знімай мої заброди. Ти не працюєш скотеняка. Ти не, не працює, ти не працюєш заради радикальної партії України. Що? Я тільки заради Радикальної партії працюю. Що по ситуації? Хорошо. Нормально. Да, мешки закончились, господин глядач. Сколько а мы всего потратили мешков? Это получается, за сколько мы собрали мусора? А Смотрите, у нас было 20 строительных мешков, которые я закуплял в эпицентре еще давно, когда только задумал идею субботника. Черный, рожевый там и так далее. Их там Ск... штук по 30 может быть в так. одном рулоне. Можливо, більше. больше. Уже 80. Ну это того приблизно 100 мешков. И, и еще Сергей дал свой роль. Да, своего... да и Сергей еще админ шляховки. Сколько дал, там не... было? А, ну они большие, наверное а как ты заброды снимаешься, лопай? <laughs> так ну в итоге сколько мы мешков собрали примерно 90 приблизно 190 так и еще габаритный мусор мы так относили без мешков Ну що, шановні глядачі, дякую вам за перегляд. Дякую всім нашим підписникам і друзям, хто приймав участь, брав участь в цьому суботні. Ось ці віли, як символ боротьби зі сміттям. Що ми накалу накаливаємо це сміття на віли. Ось отут купа, отут купа. Подивіться, ну, да, от це он... от, от все зібрали Ми і місцеві жителі. Так, да, Трохи вона було доповнено місцевими жителям, які прийшли з анонсу в групі Facebook Шляховка, дуже дякую Сергію, який. Способствував дуже і зробив свої анонси, і так далі, допомагав нам чистити і взагалі за організацію місцевих. Ось останній кульочок сміття. Кладу кудись сюди. Торжественно вас <праць> Слушайте, это на последний мы будем организовывать, еще в этой балке, мы еще там жандарскую долгую балку будем проходить, Думайте, какая там ситуация экологичная и так далее. Главное, не там, где убирают, а там, где не мусорят, поэтому, шляховские, пожалуйста, не мусорьте, кидайте в мусорные баки, Вывозитесь все на Шляховке. Все, всем хорошего вечера и до встречи. Вот это вот, для тех, кто не вывозит мусор и кидает его в болото. Кирюх, так а что с этими мешками будет? Я дуже сподіваюся, що что э, Влада, яка нам пообіцяла проехать сюди на КАМАЗе. А Ого! Ос особисто не знаю, особисто Филатов проехать на Камазі, все это загрузить, замонтажировать. Оп! За кадровый голос монтажера. Ребят, на данный момент мусор вывезли из балки. Нам об этом сообщил Сергей в нашем телеграм-канале. Забрали мусор 11 июля. Сергей сообщил, что подрядчик от Департамента экологии заехал э, самосвалом и трактором, и они все забрали и почистили. Хоть мы и договаривались на тот день, но у них что-то там не получилось. Ну, главное, что забрали мусор. Так, Илья Дигер, я тебе скажу то, что ты сейчас плюсик в карму себе заработал. Может, мешка два, и то и больше ты собирал типа, там с Жека, там бегал. Я, я тебе дарую тебе подарунок. Значит, я знаю, что ты фанат этого. Тримай. Это э, ледяный в Тримай. Ну, віта трохи прострочна, але мені для тебе нічого не жаловати. В якості пам'яті, якості того, що ти почав е, плюс-мінус якось управлятися. Да? Тому що ми знаємо дуже багато історій, які негативні були зі люди гри пов'язані. Сподіваюсь, ти далі будеш співпрацювати з ось такими суботниками взагалі, з благими ділами. Менше випендрюватися там в соцсетях і так далі. просто ребят если вы тоже хотите участвовать в таких же субботниках подписывайтесь на телеграм-канал там все будет подробная информация вот подписчики наши по ней пришли сюда все ребят всем спасибо слава украине Героям слава ставьте лайки подписывайтесь на канал пишите комментарии вопросы пишите в ваших комментариях и колокольчик нажимать